Всем привет, друзья! С вами Нубик. И кто? Мы будем снимать вокзал опять. Как Нет, только, то есть Никита было, а это дед Саша. Да. Все, начинаем. Да, начинаем. Пауза. Начинаем. Я сейчас поеду в Донецк. Так. Сколько стоит? Это что? Здравствуйте. Как решить этот пример? Как решить пример, говорю? Ну, 10 плюс 10. Сколько будет? Ой, точно, 20. Ну, Я сейчас вам в сундук положу 20. Смотрите, какие. 26. Все, положил. Все. Я еду. Автобус в Донецк. Можно садиться. Кто ведет автобус? А билет еще не дали. И билет дайте. Я билет возьму. давай, берите. Ага. Вот один билет. Так, все. Садитесь. Нате вам билетик. Давай. Все, я посплю. Все, мы приехали. Мама. Кто там читает что-то, ладно. Так, все, помогите решить пример. 30 плюс 7. Пишите в комментариях. Пожалуйста. Я в Волноваху еду уже. Ой, кто там ломает вокзал? Так, все. А ну-ка сейчас посмотрим в комментариях. Будет 17. Ой. Ой. Кассир! Кассир, где вы? Кассир! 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 Кассир, что вы тут делаете? А как ты меня заметил? Кассир, становись! Кассир! Билет, я тебе... Я сейчас положила. 37. Вот 37. Дайте теперь мне билетик. Билет! Прилетайте. Билет. Я вызываю. Я пошла в автобус, ага. Сейчас чуть-чуть подождете. Ладно. Так. Водитель. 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 Выходите. Давайте я билет сейчас. Давайте я там билет. Поехали. Вот тут начинается. Так, примерчик теперь начинается. Что примерчик? 20 евро. Нет. Сколько будет? Ой, здравствуйте. Давайте.
Куда мне надо? Куда я хотела? Не село, билет. Вот это забыл. Не билет в село дай. Билет в село дай. Это сама. Я приду, сейчас возьму сама билет. Спасибо за билетик. Все, я в автобус. А сколько ждать? Хорошо. Все, ребят, подождем. Все идет видео на паузу. Ребят, мы продолжаем. Я жду все пока. Спасибо. Видео. Продолжаем. Закрыто. Да. Дальше. Я вам дала уже для себя. Я сейчас к вам перееду. Дядь. Это сильно какой-то этот. Нет, сложный переезд. 50. Давай держи. Автобус, это, я забыла. Водитель, садитесь. Сейчас вам билетик мне не дали. Ладно, там. Мне билетик не дали. Билетик дайте. Билетик дайте. Мне билетик надо. Билетик дайте. Спасибо. Я сейчас вам дам билетик, и вы поедете. Нет. Возьми билетик.